Подпишись. Всем привет-привет! Мы сейчас с вами прогуляемся по вечернему саду Шевченко. Посмотрите, какая красота! Это просто вообще классное настроение. Уже вечер, уже начинает холодать. Кстати, обязательно подписываемся на канал, ставим пальчик вверх и пишем свои комментарии. А мы с вами пойдем прогуляемся. Местами еще снег лежит, но весна идет к нам. Мы очень этому рады. Рады, что пережили зиму. Люди гуляют. Сейчас пойдем посмотрим. В основном гуляет молодежь. Видите, как красиво. Сейчас еще сюда посмотрим. Ждем тепла, когда уже заработают наши здесь бассейны. Вот. И будем любоваться цветущими растениями. Для работы там еще рано. Но, тем не менее, уже морально легче, уже душа требует тепла и хочется наслаждаться красивой весной. Будем ее с нетерпением ждать. Напишите, как у вас погоды, какая у вас погода сейчас. Вот. Красиво очень. Хочется уже гулять. Видите, люди уже выходят, тоже хочется погулять. Прогуливаемся. Наши знаменитые вот эти грибочки, которым очень много лет, а их берегут, их охраняют, за ними следят. Здесь, кстати, в саду Шевченко есть такая группа любителей собак. Они здесь встречаются, они даже празднуют здесь дни рождения своих питомцев, приносят подарки, поздравляют друг друга, подружились. И вот такие компании по интересам. Красиво, все чисто, как видите. Я надеюсь, что камера передает, потому что все-таки уже темно. Возможности телефона не безграничные. Поэтому посмотрим. Говорят,
куча кукурузы, хот-доги, практически круглый год. Ну, пройдемся, посмотрим.